Американцы не собираются в принципе менять свою повестку. Они говорят, да нет, ну, ну и ладно, и нет, и как бы. А вы собираетесь дальше воевать? Пожалуйста, пожалуйста, у вас есть там все нормально? Ну, мы же не можем вас заставить. И дальше, как бы смотрим, куда оно все несется, куда оно все несется. То есть, по идее. Ну должны быть как бы продолжения вот этих вот расследований чего-то там. Ну ожидаем, да, что они должны будут выпустить что-то, какую-то новую серию. Да, сегодня, кстати, было уже какое-то заседание очередное парламентское. Туда пришли руководители вот, антикоррупционной прокуратуры, антикоррупционного бюро, начали рассказывать новые истории про то, что мы задокументировали, как значит все эти товарищи собирали. Собирали досье на, по-моему, 527, 527 досье. Да. А Железняк пишет, что там не только они его, на, него, на его жену и на его родственников. Да, да. То есть, ну это серьезно. Ну, Если это правда. Если это правда, да. Тут же ж, как бы уже, ж, я же не знаю. Ну, э, а с другой стороны... Только захват власти называется. Так а что делать президенту? Он вынужден просто, ему ничего. Ну, надо же как-то контролировать ситуацию, иначе она расползнет в полный хаос. Да. Ну вот, вот что, на требования реагировать, значит, выпускать Мохаммеда Расулова? Ну куда то Увольнять Ермака? Ну вы чего? Ну да. Ну как это вообще вы можете себе представить? Меня... Ну Расулова может еще выпустить, потому смысла выдержать. Так сейчас как, фактического смысл? смысла никого нет уже. все. Как? Человек в заложниках. Подожди, расследование идет, Миндича потерял. Человек, как это выпустить? Наоборот, надо там еще кого-то посадить. Там, кстати, тот, кто свидетелем был, его, ему сейчас предозру обвинили в неправдивых свечениях. Чтобы все равно, все идет. Ну то есть Зеленский как бы это совсем не секунд, как его кто-то там пытался обвинить.